Привет, девочки-мальчики! Наконец-то руки мои дошли до того, чтобы доделать камин. Внутри обложить кирпичиками декоративными. Но сначала я приклею картон. Он у меня остался от мебели. Еще на реставрацию мне отдали новогодний декор. Кое-где бусинки поотваливались. Я все приклеила. Вот мои елочки. Ну, они уже не мои. Ангелочек. Все сложу вот в эту коробку, органайзер, и отвезу обратно. Вот еще маленьких домиков понаделала. Но это я вам потом покажу, расскажу для чего. Я начала обклеивать камин картоном. Пользуюсь горячим клеем. Здесь вот сбоку я обклеила. Еще здесь стенку сделаю. Здесь я повесила гирлянду на батарейках. Она сочетается с гирляндой елочной. Такой же цвет, теплый. Ну, вот так вот. Чуть позже покажу, что получилось. Итак, я обклеиваю камин кирпичиками декоративными. Приклеиваю их горячим клеем. Кирпичики продаются в Оби или Леруа Мерлен. Так, что еще сказать? На картон я приклеила потолочную плиту на основную вот эту вот стену, чтобы при склеивании кирпичиков не было просветов картона коричневого. Вот что у меня получилось, девочки. И мне очень нравится. Мои любимые кирпичики. Камин-портал этот я купила, просто немного его доделала. Название камина я оставлю в описании под видео. Можно будет посмотреть в интернете. А там, где я покупала, таких уже нет. Еще многие спрашивали про венок. Его я купила за 500 рублей в магазине Оби. Вот таких вот птичек двух красивых я купила там же по 199 рублей птичка. Немного был другой венок изначально. Я сняла шишки, покрасила акриловой краской белый веночек. Потом у меня была ветка зеленая. Я ее из баллончика белой краской покрасила. Разделила ее на такие вот маленькие веточки. И приклеила горячим клеем. Еще была веточка вот с такими беленькими ягодками. Это у меня бусинки на ниточке. Всякие разные. Ну, вот такой вот, мне кажется, очень нежненький веночек получился.
Итак, на камин я повешу вот эту вот еловую гирлянду. Но сначала я ее покрашу вот этой вот краской. Этой краской я крашу все. Покупала в Оби. 9 литров. Стоит где-то 225 рублей, по-моему. Совсем недорого.